привет, ребята, и целый тур по нашей квартире. Она, очень маленькая, но уютная. Да, начнем мы начнем с прихожей. Это еще турочек до Потому что я буду все подробности показывать. Да, ну, что я вам покажу. Сначала мы поднимемся коляска наша. Потом всю прихожую, потом за кухню. Так, такая колясочка есть для двойняшек, для мальчика девочки. Куда у нас будет двойняшка? И ничего, что я не хожу в платье для беременных. Мне не нравится я хочу в таком ходить. Я типа вы. М -м, типа я меня живот просто спит під... с этим пицетом, так сказать. Потом вот, такая колячка еще есть для двойняшек. Дальше вот это для двойняшек вот такие две одинаковые колячки. Так что что двойняшки. Потом для девочки еще вот такая колячка есть и с зефиркой. И для мальчика еще есть вот такая ретро, типа черная. Даже не ретро, наверное, а больше просто черная. Black. Короче, black. Black коляска. Так, все, надо все сложить на место, чтобы не, было бардака. Дальше. Вот эту коляску и вот эту. Зум для двойняшек. Один, типа одну коляску для двойняшек. А да, Ну, прихожу, мы просто закончили, и дальше до кухни. Тут тоже только для, оцех, для эндерпати. И эндерпати я вообще сделала. Но начала монтировать, отсниму, и там еще не пользуюсь, снимала. Да. Дальше тут два стульчика для двойняшек. Тима, ты нормально? Да, нормально. Ну окей, смотри. Дальше че отдыхаем. да Тут все два стульчика для них одинаковые. Потом две такие нагрев для бутылочек, типа. Для мальчика, девочки. Дальше там бутылочки и вот эти, Как они называются? Такие смеси, я вспомнила. Потом. Там, там у них еще есть у меня щеки такие. И сосочки все, в принципе, тут на ну, вещей на кухне. там в холодильник кодь, продукты и все. Дальше. Тут можно посыть, в принципе, <связать>, если хочется. А тут зона для животных, ну, для кошечек. <связать> так, дальше. Тут там типа, косметический, тут можно не будем лежать. Потом. Сейчас, секунду, тут там. Вот, так лежать для двойняшек. И она, типа, одинаковый, тут рабочий стол Димы. И вот тут еще мой косметический стол. Теперь типа, тут я крашусь. После этого, ось тут, а, типа, Может, можно, тут кто либо какие-то животные, типа, сидела там. Тут а, кресло, типа, подвесное, и обычное кресло, и колясочка для, кто хочет покататься. Потом, тут а, можно положить, ну, это, типа, наша кровать зима. И тут еще тоже можно посадить. Дальше тут игрушка, а тут это кроватки запасные для мальчика. Не запасные, просто, чтобы поменять еще. Вся зона, типа такая, игровая. А тут его личный пеленальный столик. После этого. Дальше тут такая камерка есть. Всю камерку, типа, типа чтобы следя следила, следила, снимаю за малышем. Тут его, именно пледик, именно его, мальчика тем. А тут Типа такие ночки можно связать, муж тепло. Потом тут а у нас сказочки лежать. Такие животные и сладкие казочки. и с мороженками, пироженками, типа вот так вот. Пиздец, вот тут а у нас еще есть камерки и кам... камера наблюдения и фото... фотоаппарат. Тут у них не... типа для мальчика, а целая девочка. Там кроватка у вот, всей Тут у нее музыка тоже есть, и, как и у мальчика вся музыка. Тут у меня такая самая единичная зона, как у мальчика, а типа, тут еще пофиг есть. Такие розовые, тут типа, у его колячек лежат все. Потом, тут это колячек для девочки, у них одинаковые, для мальчика, но у девочки на одну мельче. мельче. а это для мальчика, а это еще одна для девочки. Ну, у него есть скутерок, типа мини, и ручный, не ручный, а типа такой. Потом это девочки, пеленальный столик, и тут у него все камерка, будет а лежать, типа. После этого тут у нас тоже запасные кровати, вот там, тут усе есть диалог. Так, тут усе три. Тут а, тоже для вязания. Там, тут усе есть запасные кровати, я их показывать не буду. Это наша гардеробная. Тут усе а, мои типа мешка из моей полки. А тут один из их, его полки. Это для мальчика, тут для девочки. Тут у них общие шапочки. Тут а, шапочки для купания их. Это для девочки, это для мальчика уже. Носочки их потом слюнячки, слюнячки тут просто так два. И тут очки, это мальчика, вот тут типа такие, что очень мальчика, а там девочка. Слева для мальчика, справа для девочки. Потом это ванная комната, тут там у них тут разные крема, типа вот так вот, все для мальчика, все для девочки. Розовый для девочки, а вот такие фиолетовые для мальчика. Писать, ванечка для девочки и ванечка для мальчика. цены у покупать, типа все можно воды набрать и покупать их. Это они скоро появятся на свет, да. После этого, тут все можно взять цей филатовый, типа, и, наверное, вот так вот, и розовый. Типа, и пенка, и мы сразу же ей шампунь. Типа, так вот, и ель для души. Вот так вот налить для девочки, для мальчика. И все. После этого, типа, можно ванечкой так вот брать воду, и все. Положить на место. После этого стиралки у нас есть, ну ладно, сначала я потом покажу, типа это сушильная, а это для, стираль... для стирания. После этого тут типа у нас зона для вещей, косметики. Ну в принципе дом кончился, но я еще хочу вам показать такие разные вещи, типа например эльферой. я конечно вам все показала, кроме, мне очень нравится Мишка. Это для девочек, это а для мальчика, что я не показала. Ну, я хочу вам конечно, показать. Да, тут, вот, типа, тут разневение все лежать, одеялка есть. И за с сын я хотела, короче, вам, конечно, кое показать, такая, с тем такая великая вещь. И, конечно, я, конечно, ничего не скажу, но, конечно, она, может, и маленькая, такая, не совсем сильно. Но я не знала, как, как сделать это все. Просто мне мешает музыка, я не знаю, куда ее убрать. И я все сложила кое-куда. Ну, сейчас, я жду с этого дела. К смене напишу, нравится вот эти типа, игровок, Типа для близняшек, типа комната их там. А вам и какой-нибудь напишите комментарии. Да, и я, конечно, хотела вот типа, показать. Но я потом в какие-то видео это покажу. Да. Кроется кто хочет пак. Я сейчас пришла на пак, их не заметил. Типа играю с паками. И кто хочет тоже с паками играть, я дарю пак. Да, но я не просто говорю пак каждому на пак, ты на пак. А я их дарю тебе в конкурсах. Кто выиграет конкурс, меня часто приходят в Телеграме. В каждом конкурсе будет два конкурса новых на паке. И в Ютубе. Я конкурс тоже проходит. Сейчас тут в Ютубе есть этот конкурс. Сейчас до 19 липня до субботы выхода. Да. Вот так Кто тут хочет чипак, то вы их получите входа. У меня всего 10 либо 11 паки входа есть. И за все я типа, не платная. Я, наверное, больше бесплатно, но Платне пока есть. Да. И еще я вам сейчас піду... покажу, что я хотела вам показать. Так ладно, все-таки нам це показать бардачок за типа за вершим видео, идея типу, задний фон. Типа, да, вино некий. За видео я его разнимоваться, типа голос. Якщо я хочу, то я могу сделать видео просто типа типа неудачный кадр, так сказать. Вот этой фон, типа, да, на увидеть маленький новый. Вот тут вешалок штук 100. Или надо как-то... Ну, может, ладно, штук 10-15 вешалок там. Да. Вот так вот происходит. Я думала, начинает, конечно, с той прихожей. Тоже я бы строить, но поняла, что нет. Сейчас я вам покажу бутылочку все. Как раз два мы, я их, типа, поделю для мальчика, для девочки. Потому что мы на бардак, я не успевала отсюда видеть Да, тут вот такие дорогие бутылочки. Мне не все нравятся. Там такие просто обожаю, просто для меня самые милые. Я вам покажу одну точку, которая мне больше нравится. Да, тут такая ши Ну все, просто бутылочка, когда там с не осталось. Такая филатовая и все. Да, чтобы не их Что для мальчика, что для девочки. Вот я ровно поставить. Так, с этим ровно поставила. Вот тебе еще осталось поставить и все. Да, я ничего не успела сделать это за видео. Ну, типа, да у тебя подложка моя одна из любимых, у меня есть еще, нет, даже три самых любимых, еще самая из любимых. Вон, кстати, много любимых, но есть просто вау, я говорю, я хочу вам показать, но пока не буду показывать. Смешка тоже я люблю, я очень классно считаю. Я такая подложка, я, конечно, я просто не могу, мне она так нравится, она такая милашка. Сейчас я вам ее буду ложить, покажу. Это для мальчика, потом это тоже для мальчика. Нет, наверное, самый типа, в кино, типа, ставится для мальчика тоже. Типа, самое начало, точнее. Вот это тоже для мальчика хоть будет. Потом. Секунду. Вот это тоже это для девочки точнее, будет. Это тоже для девочки. Вот это для мальчика. Вот это самая любимая бутылочка с кошечкой. Потом тут это общий тип. не общий, а одинаковый просто. Вот так вот. В принципе, мы все собрали. Ну ладно, тогда точно всем пока не забудьте подписаться на YouTube и поставить лайк. И на телеграм